Здравствуйте, друзья. Как и положено настоящим друзьям, Си Цзиньпинь не стал тратить время на то, чтобы встретить Путина прямо у трапа. Сюзерен решил, что вассала во дворец и прислуга встретит и проведет. Ничто так не указывает на то, что именно ты сильный лидер, как жалобный скрип тормозных колодок твоего драндулета. Водитель Голиковой говорит, что такое ведро бы не купил, даже если бы цену опустили до 10 миллионов. За 195 тысяч километров пробега двигатель в Аурусе поменяли 6 раз. Подвеска разваливается, вся электроника слабая, бензин жрет как лошадь. Спасибо. Спасибо. Гость, как говорят на Востоке, гости шаг хозяина. Ну, честно говоря, оно вот именно так все и выглядит. Министра финансов посадили в автобус к журналистам. Чтобы не надоедал своими просьбами, разблокируйте банковские платежи. Все программы зависят, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту. Переговоры прошли очень хорошо. Путин, пусть и не с первой попытки, но все-таки убедил Си Цзиньпиня покупать российский топинамбур и говяжьи хрящи. Участникам делегации подарили золотые, серебряные и голубые значки. Освободитель жалуется, что вернулся с войны, а жена из него высосала все бабки и подала на развод. Ребят, всем привет. Приехал со своего в отпуск. С женой разошлись. Мы с ним поженились. Это все перед СВО. Я ушел туда, получил одно ранение. Она мне типа сказала, переведи мне эти стрелялные. Я куплю квартиру, то-сюда. Ты купила, то-сюда. Второе ранение получил, там тоже и дал деньги, в квартиру вложил все. В итоге сейчас она подала на развод и я даже не знаю, что делать, куда обращаться. Блин, как же так? Такая семья распалась. Ты за бабки в чужую страну поехал убивать мирных людей. А она высосала из тебя все, что пришло по ранению. Как же вы могли разойтись? Вы же просто созданы друг для друга. Может, кто-нибудь знает, что можно сделать как-то. Потому что она просто воспользовалась. У меня, очень много контузий. Больше 10 контузий. Ты воспользовался шансом заработать легких деньжат. И она воспользовалась шансом заработать легких деньжат. Блин, реально люди идеально подходят друг к другу. В Красногорске военные преступники на территории храма учат молодежь бегать, приседать, стрелять и бросать гранаты. Более богоугодного занятия в Красногорске даже и не найти. Депутат Единорос из Карелии назвала местную жительницу, пришедшую на заседание, курицей. Не, назад. Назад, что ты сюда? Ты даешь. Здесь депутаты сидят и правительство. Посади дальше. Это что за простолюдины в зале сидят? Тут элита собралась. Подальше давай ее отсади. Это вообще просто. Вообще обнаглели. Лезут куда-то вместо того, чтобы челобитную подавать. Ее назад надо было, эту курицу. Депутат Госдумы Единорос Сергей Пахомов сказал жителям Сергиева Посада: не хотите меня слушать? Идите сидите в своем болоте и дальше. Я могу пойти, если хотите. Или вы меня послушаете, 10 минут, я уверен, что с хорошим настроением все разойдете. Еще раз, устали, можете пойти. Если устали, можете пойти. Мы можем сразу начать ругаться. Зачем? Нет, поверьте мне, причины для этого. Вы не хотите, сидите в болоте своем. Господи. Да, Россия это не Словакия. Не Словакия.
Стукачиха Мизулина приехала со своей лекцией в Воронеж. Студенты начали покидать аудиторию через 10 минут. Очень сложно, потому что, ну давайте не будем за скобками какие-то темы держать и скрывать какие-то моменты. Рецепт идеального патриота. 33% зависти, 33 тупости, 33 ненависти и 1% водки. Теперь ты знаешь, как ответить на вопрос, что такое настоящий патриотизм. Путин начал же войну. Что ты сейчас докажешь? По-моему, все супер очевидно. По-моему, даже не надо искать виноватых-то. Политик, который не смог договориться, а потом оправдывается, что вот нас вынудили, ну что это такое? Такой человек вообще, ну, с санной тряпкой гнать надо такого человека, ну что это? За наши же деньги, за наши же налоги сидит и потом говорит, а меня кто-нибудь спросил? А вы знаете, что самый лучший подарок – это книга. Вот такая. И вот такая. И вот такая. И еще много-много разных моих книг с дарственной надписью. Все их можно приобрести в фирменном магазине моего мерча Гордон Шоп. А еще там можно приобрести и вот такой кофе, и вот такую подушку, и еще много-много чего. Благодаря вам, покупатели фирменного магазина моего мерча Гордон Шоп, я уже отправил нашим бойцам на передовую 170 дронов. Давайте отправим еще. Приходите в интернет-магазин Гордон Шоп. Помогаем фронту. В телеграм-каналах появилось видео с сортировочной базы, где 200-х освободителей грузят в деревянные ящики и отправляют в последний путь. Потерь нет, потерь нет, потерь нет. А потом раз и целая сортировочная база. Знаете, ребят, хотел бы обратиться к народу. Я был на войне, отвоевал полгода, получил ранение, испытал ужас, наверное, не знаю, чудом выжил. И в чем-то суть обращения. Мне ничего не заплатили. Ну, я получил там какие-то копейки, пока воевал, и все. И вы выбираете этого президента? Да нахуй нужен такой, я извиняюсь за мат. Который обещает, а выплаты мы не получаем. Зато получаем ранения. Умираем, видим, как наши товарищи, там бошки у них отлетают. Вон при тебе вы идете в бой на штурм. И вот у него башка отлетает. Это ли не страшно? А сейчас обращаешься в фонд защиты СВОшникам, военкомат. А тебе говорят просто, пиши заявление, там посмотрим. Нормальная движуха. То есть ты там проливаешь кровь за родину, за людей, которые вот в нашей России живут, да? А взамен получаешь только... Да я даже слова такого не знаю. Я реально пришел с войны, ничего не имея сейчас. Просто погибаю. Ни денег, ни... Да нифига нет. А хотя мне там обещали золотые горы, тут мне пришло письмо с Комсомольска, то, что вас приглашают на военную службу по контракту, вам заплатят там что-то 4 с чем-то миллионов. Да оно мне не надо. Владимир Владимирович, вы там ничего не путаете? Не, Владимирович ничего не путает. Владимирович реально верит, что он Петр Первый. Хотя по факту просто очередная копия Гитлера.